This is wheat grass. Такая зеленая травка у нас. Пророщенная пшеница. Дней 5-7, и вот уже так колосится. Очень просто проращивается пшеница. Замачиваем ее водой, заливаем прям водой. В первую ночь зерно просыпается. Потом эту воду сливаем и просто поддерживаем влажность, окупываем ее. Можно без всяких тряпочек обойтись, без всего, что сверху не надо накрывать ничем. Так она будет расти. Можно и накрыть, но я не накрываю ничего просто. Вон из крана поливаю водичкой, и она растет, процветает. Сейчас срежу ножницами, сделаю себе зеленый коктейльчик полезный. С утра он освежает, окрыляет, вообще бодрит. Такое состояние делает хорошее. Микроэлементы все. Все тут есть. Хлорофильчик. Бактерии убивают. Красотец.